все это придется разложить по коробочкам и будем собирать оригинальную версию. Видно, что крепежик поддона не на своем месте один стоит и уперся в ремень ГРМ немножечко, чуть-чуть, да, сделал борозду. Так, ну что, исторический момент. Сейчас будем извлекать из подкапотного пространства 4G63 Eclipse первого поколения. Полностью откручен двигатель, снят с подушек. И сейчас будем аккуратненько это делать. Убираем проводочку в сторонку, тросик газа. Сейчас все будем аккуратненько его поднимать. Вот такой вот исторический момент на фоне дартса. Интересный датчик, да? Я говорю, что здесь электроника вообще идеальная. Датчик реставрировался. Что это такое? Непонятно.